Друзья, всем привет! Хочу начать видео вот с такого великолепия. Сегодня я поехала опять в лес за сморчковой шапочкой. Здесь я сильно болела. Первый раз я собирала 29 апреля. И после этого больше я и не ездила. Тут заболела. Кашель до сих пор не прошел. И вот сегодня решила съездить, понимала, что уже поздновато, потому что сморчковая шапочка, она, неделя, 1,5-2 максимум. А так как очень много влаги, естественно, она очень быстро отошла. Съездила, пробежалась, ничего нет. Сейчас вот рву на чай лесную клубнику. Сейчас подошла к матемачехе. Кстати, кто не знает, матемачеха очень хорошо помогает при кашле. Вот сейчас вот как раз у меня это актуальная тема. Я сейчас нарву, насушу ее и буду заваривать. Практика у меня уже применения матемачехи есть. На мой взгляд, она очень хорошо помогает. Сейчас вот маленько соберу листиков. Они как раз здесь молоденькие, не переросшие. И поеду домой. Ой, комары, заразы. Вот, то есть запасу травок и лечиться, и для чая. Чтобы добраться до моих грибных мест, в этом году приходится преодолевать вот такие вот болотинки. Сапоги у меня очень низкие. В прошлый раз я здесь начерпала. Сейчас плыву. Упс, нет, не утонула. Вот, поэтому добиралась плохо, грибов нет. Ладно. Не всегда с полными корзинами. Ой, в лесу замечательно. Черемуха цветет. Дождик, правда, заморосил. А я еще так как не до конца выздоровела, нехорошо себя чувствую. Вот, кстати, смотрите. Вот сейчас тоже это я для чая сорву. Это черная смородина. Я ее тоже в прошлом году брала листики, заготавливала, добавляла в чай. Но ее много не надо, так как у нее очень терпкий вкус, запах, цвет. Что еще сказать-то? Вот еще показать хочу. Помните, мы с вами в прошлом году яблоки собирали? Небольшую ранетку. Сейчас я покажу, как она в этом году опять цветет. Что, возможно, мы приедем с вами сюда за яблоками опять. Здесь вот их, кстати, много. Вот яблонька. Вот посмотрите, какая яблонька вся в цвету. А наша с вами яблонька вон там чуть подальше. Вот. Я думаю, мы будем в этом году с вами опять с яблоками в чай. Я добавляю сушеные яблочки. Здесь вот можно еще сорвать лесной клубнички, свежей зелени, чтобы заварить нам с вами травяной чай. Здесь это, видимо, яблонька поздняя. Вот только почки набухают, точнее цветы. И вон она, наша яблонька. Вот, прогулялись. На улице хорошо, замечательно. Просто прелесть. Хоть и дождик идет, но дышится хорошо. С учетом, что я кашляю очень сильно. Прям аж задыхаюсь. В этот раз что-то сильно заболела. То на улице мне очень хорошо дышится. Все, еще раз всем пока-пока. Посмотрим на прекрасную яблоньку. И идем к машине. Едем домой.